Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we're reading from Canto 5, Chapter 14, The Forest of Enjoyment, and it's text 14. Продолжаем читать Шримад-Бхагаватам, пятую песню, главу 14, «Материальный мир, как лес наслаждений», текст 14. Yada tu para bandayanda atmaneno panamati tadahi pitriputra barismata pitriputranva Sakalo bhakshati bhakshayati yada, yada. When? Когда? To, but. Но. Because of misfortune. Из-за невезения. Parabandhaya. In spite of exploiting all others, эксплуатирующий других, and blind, слепой, atmane, for himself, себя, na upanamati, does not fall into one's share, обделяет, tada. At that time, тогда, he certainly, несомненно, Pitriputra, of the father or sons, отца или сыновей, Bahishmataha, as insignificant as a piece of grass, из-за крошечного, как травинка, Pitriputran, father or sons, отцу или даже Bhakshayati gives trouble too, причиняет зло. Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Перевод Его Божественной милости Шрилы Прабхупады. In this material world, when the conditioned soul cannot arrange for his own maintenance, despite exploiting others, he tries to exploit his own father or son, taking away that relative's possessions, although they may be very insignificant. If he cannot acquire things from his father, son, or other relatives, he is prepared to give them all kinds of trouble. Когда, несмотря на все свои попытки жить за чужой счет, обусловленная душа не способна добыть себе средства к существованию, она пытается отобрать имущество у собственного отца или сына, каким бы ничтожным оно ни было. Если же ей не удается ничего получить от своих ближайших родственников, она готова причинить им любое зло. Purport. Once we actually saw a distressed man steal ornaments from his daughter just to maintain himself. Комментарий. Я сам однажды видел, как человек, которому было не на что жить, украл у своей дочери золотые украшения, чтобы продать их и обеспечить себя. As the English proverb goes, necessity knows no law. Нужда закона не знает, гласит пословица. When a conditioned soul needs something, he forgets his relationship with his relatives and exploits his own father or son.
Когда обусловленный человек в чем-то нуждается, он готов обобрать собственного отца или сына, и ему безразлично, что это его родственники. We also receive information from Srimad Bhagavatam that in this age of Kali, the time is quickly approaching when a relative will kill another relative for a small farthing. Шримад Бхагаватам предсказано, что вскоре после начала нынешней эпохи Кали-юги придет время, когда близкие родственники будут убивать друг друга просто из-за каких-то жалких грошей. Without Krishna consciousness, people will deteriorate further and further into a hellish condition, wherein they will perform abominable acts. Люди, лишенные сознания Кришны, будут совершать отвратительные поступки, и их жизнь превратится в сущий ад. So, that's already happening. That's already happening. That is already happening. Это уже происходит. Prabhupada says the time is quickly approaching. It's already on us. Шрила Прабхупада говорит, что время быстро приближается, однако это уже мы видим сейчас. One's own self-interest comes before anything else. Личный интерес превыше всего. Relationships are formed on the basis of how much I can exploit my partner, and they're thinking how much they can exploit me. И взаимоотношения строятся на том, на основе того, что человек думает, как он может эксплуатировать своего партнера, а его партнер думает, как он сможет эксплуатировать меня. As long as a man can work hard and bring enough money to support the family, oh, they love him. He's our wonderful father. До тех пор, пока человек может зарабатывать и обеспечивать семью, до тех пор его все любят и говорят: «О, это хороший отец». And as soon as he becomes incapable of bringing in enough money, oh, who is this useless fellow? Throw him out. Но как только человек перестает зарабатывать деньги, тогда о нем думают: кто этот бесполезный человек? Давайте выбросим его просто. Yeah, people are prepared to kill each other over nothing. И люди готовы убить друг друга просто за копейки. In Vrindavan there's one Mukutwala that my wife has worked with for about 35-40 years. Во Вриндаване есть один Мукутвала, с которым моя жена сотрудничала в течение 35-40 лет. He's a nice man, Ashok. Это хороший человек. So he's designed so hundreds and hundreds of costumes for deities in ISKCON all around the world. И он сделал дизайн тысяч и тысяч украшений для божеств в ISKCON. So his chief designer was a fellow called Kalakar. He's a Muslim, actually. И его главный дизайнер это парень, который на самом деле мусульманин. Его звали Калака. So talented. Он был очень талантливым. He could simply sit down, you'd tell him some concept, immediately he would draw it out with no corrections or mistakes. Everything would be perfect. И вы могли просто ему рассказать свою концепцию, он немедленно садился и рисовал просто на чистом листе и тут же корректировал все, и все выходило совершенно. A gentleman. Он был джентльменом. He's a real gentleman, gentle soul. Настоящим, ну, джентльменом. So he had kept some 50,000 rupees with some relatives in some village somewhere. И он оставил на хранение своим родственникам в какой-то деревне 55 тысяч рупий. So the day came when he needed that money. И пришел день, когда ему потребовались эти деньги. So he told Ashok, give me a few days off, I have to go to my village and collect my money from my relatives. И он сказал тогда своему владельцу, что я поеду, дай мне несколько дней, я поеду к родственникам, возьму эти деньги. So Ashok had a bad feeling
И у него, у этого владельца были сразу какие-то дурные предчувствия. I'm not sure even if he had some kind of dream where he was told that Kalika should not go. Я не уверен, но кажется, у него был просто даже какой-то сон, где говорилось, что Калика не должен ехать к себе в деревню. So he told Kalika, don't go there, nothing, they won't give you the money, it will be very bad. И он сказал ему, что Калика, не едь к себе в деревню, они не дадут тебе деньги, и все закончится очень плохо. No, they're my relatives, it's okay, no problem. Но он сказал, что да нет, они же мои родственники, никаких проблем не будет. So, after a few days, the news came, Kalika is dead. И через несколько дней пришли новости просто о том, что Калика мертв. So Ashok went there immediately. И этот владелец, он немедленно отправился туда. Yeah, but they drove him away. Но они просто выпроводили его оттуда. So what had happened was that on the way there he got a little sick. И что случилось по дороге, он почувствовал себя плохо. So the relative said, "Don't worry, we'll take you to the doctor." И родственники сказали ему, что ты не волнуйся, мы тебя к доктору отвезем. So after seeing the doctor, he gave him an injection. И после встречи с доктором, доктор сделал ему инъекцию. Although it wasn't a serious disease. Хотя на самом деле это не была какая-то серьезная болезнь. Next day he was dead. На следующий день он умер. Yeah. So the family, they thought, we've got this 50,000 rupees. Now we're going to keep it. Why should we give it back? Потому что эта семья, она подумала, что вот мы получили эти 50 тысяч рупий, лучше нам их оставить себе. Зачем мы должны отдавать ему? So they paid the doctor to give some false diagnosis, and then he injected him with something which killed him. И они заплатили доктору за то, чтобы тот дал ему неправильный диагноз, и он сделал ему укол, который на самом деле убил его. So the family and the doctor conspired, get rid of this man, keep the money. Таким образом, доктор и эта семья, они заключили такую сделку, и они убили этого человека. And the Kalakara appeared in a dream to Ashok. И этот Калака, он появился во сне владельцу своему. And he was disgusted. И он чувствовал большое отвращение к тому, что произошло. He told him, just see, just for 50,000 rupees they killed me. И он сказал, посмотри, просто за 50 тысяч рупий они убили меня. So this is one small example. This is going on all over the place. И это просто лишь один маленький пример, но такое происходит повсюду. There are so many examples of sons stealing from the parents doing the same from the children. Есть столько примеров, когда дети воруют у своих родителей, а родители делают то же самое по отношению к своим детям. And the slightest infringement on one person's sense gratification, immediately they're prepared to kill you to get their to maintain their status. При малейшей угрозе по отношению к своим чувственным наслаждениям люди готовы убить человека, который угрожает им просто для того, чтобы сохранить свое положение, свой статус. A few years back I went to the Lika summer camp in the Balkans. Lika. Mm-hmm. I think, is it Lika? Yeah. Yes. In the Balkans. Balkans. You know, around Serbia, Croatia. Yeah. Mm-hmm. То есть я, однажды я несколько лет назад я поехал на Балкан, на Балатон и в город Лика. Yeah, so of course in the early 90s they had the Balkans War. И там в начале 90-х годов была война. And the Croatians are fighting the Serbians and they're fighting somebody else. There's a conflict.
И Хорватия воевала с Сербией, и они воевали еще с кем-то. So driving through the area, it looks very nice, very green and peaceful. Мы ехали по этой территории, все выглядело очень замечательно, очень зелено, красиво. But all along the way, I saw this house has got a big hole in it. This house has been burnt down. This house has, you know, got bullet marks all across it. Мы ехали, но все было прекрасно, но мы видели дома, в которых были огромные дыры от снарядов, и другой дом был просто сожжен, третий имел на себе следы от пуль. And there was a lot of new houses also. И там также было много новых домов. So it's explained that because the previous houses have been destroyed in the war, the government was building new ones to rehouse all the people. И нам объяснили, что поскольку эти старые дома были разрушены во время войны, правительство строит новые для того, чтобы предоставить жилье тем, кто потерял его. So prior to the war, groups of, you know, Croatians, Serbians, they're all living together in the same village. Прямо перед войной хорваты и сербы, они жили вместе в одной деревне. And everything was peaceful, good neighbors, everybody's happy. Все было мирно, все были счастливы. Then as soon as the politicians decided to divide everything up, immediately the same so-called friends became deadly enemies. И как только политики решили поделить эти страны, немедленно так называемые друзья превратились в отчаянных врагов. So the Croatians, they went over, they burnt down the houses of their Serbian neighbors, maybe Serbia or some other country, but anyway, their neighbors. И эти хорваты, они стали сжигать дома сербов или кого-то еще. Так или иначе, они были соседями просто. Then, shortly afterwards, then the Serbians came and burnt down the houses of the Croatians. И вскоре после этого сербы стали приходить, чтобы сжигать дома хорватов. Yeah. Then so many atrocities were committed. И там было совершено очень много жестоких преступлений. Yeah. So at any point there can be war, there can be disaster, people that are your so-called friends or even your own relatives will turn on you for even the slightest reason. И это происходит постоянно, когда просто по маленькой, из-за маленькой какой-то причины собственные родственники превращаются в ваших врагов, злейших врагов. Because all of these relationships are based on selfish interest. Потому что все эти интересы, они основаны, все их отношения основаны на личных собственнических интересах. Nobody is a genuine well-wisher. Никто не является истинным доброжелателем. They cooperate together, husband and wife, as long as the selfish interest is served. Они согласны сотрудничать друг с другом, как муж и жена, только лишь до тех пор, пока это служит их каким-то личным интересам. And as soon as there's some disagreement, some clash of personal interests, immediately divorce. Но как только происходит какая-то угроза личным интересам, какое-то столкновение, немедленно развод. It's become an industry. Это просто превратилось уже в целую индустрию. A woman gets married to a rich man with the intention that after a few years I'll divorce him and take half of his wealth. Женщина выходит замуж за богатого мужчину лишь для того, чтобы через несколько лет подать на развод и забрать у него половину его собственности. Yeah. So the point is that we shouldn't expect anything good from living in the material world. Суть состоит в том, что мы не должны ожидать ничего хорошего от жизни в материальном мире. Yeah. The original reason why we all come to this material world is selfish interest. Потому что изначальная причина, почему мы пришли в этот материальный мир,
это наши корыстные интересы. Prabhupada explains that we were originally with Krishna in the spiritual world. Шрила Прабхупада объясняет, что изначально мы были все с Кришной в духовном мире. So then why have we come here? Why have we come here? Но почему мы решили стать, почему мы пришли сюда? Everyone in the spiritual world is living in complete harmony, serving Krishna, enjoying. Все, and that's the state of existence is ananda. Все, кто живет в духовном мире, пребывают в полном блаженстве, они живут счастливо, их состояние называется ананда. So one devotee asked Prabhupada in Melbourne in 1974 that if everything is so nice in the spiritual world, then why did we come here? В 1974 году один преданный задал вопрос Шриле Прабхупаде: если там так в духовном мире все хорошо, почему же мы пришли сюда? So Prabhupada's reply was because you forced Krishna to let you come here. И Шрила Прабхупада он ответил, что это произошло потому, что вы вынудили Кришну заслать вас сюда. Krishna is saying, no, my dear son, you stay with me, you'll be happy in all respects. Кришна говорил тебе, что нет, мой дорогой сын, не иди туда, оставайся со мной здесь, ты будешь счастлив. But we forced Krishna. No, I want to go there. I want to be independent. Но мы заставили, вынудили Кришну. Мы стали говорить ему, что нет, я хочу уйти, я хочу быть независимым. So, all right, go. Тогда хорошо, иди. Yeah, see what you can do. Посмотрим, что ты сможешь сделать. And so here we are in the material world, each one individually in conflict with the other. И вот мы здесь, в этом материальном мире, и каждый из нас конфликтует друг с другом. Yeah, that's what you could call the original sin. И поэтому это называется изначальным грехом. To become envious of Krishna's position as the supreme enjoyer and want to imitate him yourself. Просто позавидовать Кришне, его положению изначального наслаждающегося и попытаться имитировать его. So then the struggle for supremacy begins. И тогда начинается борьба за превосходство. Once you remove Krishna from the picture, you remove the actual supreme person from the picture, then it means that now it's between you and me who becomes number one. Просто мы пытаемся, мы устраняем Кришну Верховного из общей картины, и теперь все просто между мной и тобой. Кто из нас теперь займет это положение? When we choose to forget God, forget the laws of God, then it's an open field. Как только мы выбираем забыть Бога, тогда немедленно это все превращается в открытое поле для сражения. Whoever can grab the most assets and exert their control over others, oh, now I become powerful and rich, I'm number one. Любой, кому удается первому захватить больше каких-то ресурсов, он становится номер один, он может контролировать всех остальных. And of course somebody else is there that says, no, I'm number one. Но, безусловно, появляется кто-то другой, и он говорит, что нет, я номер один. These are my assets. И все это принадлежит мне. This is meant for my enjoyment. И все это предназначено для моего наслаждения. You cut off the oil flowing to my country will bomb you off the face of the earth. Если вы перекроете нефть, которая течет в мою страну, я просто разбомблю всю вашу страну. Just like in the early 80s, there's one tiny little island in the Pacific. В Тихом океане в начале 80-х был один маленький и совершенно незначительный островок. Just off the coast of Argentina. Рядом с побережьем Аргентины. So at some point or another, some centuries ago, that was brought under British control. Когда-то несколько веков тому назад этот остров попал под
власть или контроль Британии. So the Argentinians didn't like that. Но аргентинцам это не понравилось. No, this speck in the ocean that belongs to us, Maldives. Но они сказали, что нет, Malvinas, вот эта пылинка в океане, она принадлежит нам, принадлежит к Мальдивским островам. And the British, no, this is ours, Falklands Island. Но британцы стали говорить, нет, эта пылинка, она принадлежит к нам, к другой группе островов. So they have a big fight. И у них развязалась большая война. Sent their fleet of ships halfway across the world to blow all the Argentinians off the island. Они собрали огромную флотилию кораблей, которая просто разбомбила половину Аргентины. Yeah. And the Falklands Islanders, there's just, you know, a few hundred of them, that's all. Эти Фолклендские острова — это всего лишь несколько десятков островов. Yeah, so they get caught between one big country and another big country bombing the heck out of them. И вот они просто они находились между этими двумя большими странами, и они бомбили друг друга. So this power, struggle for power is always going on in the material world. И вот эта борьба за могущество и влияние, она происходит постоянно в этом материальном мире. So what Prabhupada used to call the mastership competition. И Шрила Прабхупада называл это соревнование за первенство, превосходство. But that scramble to possess things, control things, and then enjoy them, it's all an illusion. Но вся эта борьба и стремление за стремление контролировать, наслаждаться вещами, все это всего лишь иллюзия. People are prepared to do any abominable thing just so that they can exercise a little bit of control and power. That's all. Люди готовы идти на самые отвратительные поступки лишь для того, чтобы контролировать и управлять чем-то. One of my favorite examples is Napoleon. И один из моих самых любимых примеров это Наполеон. Prabhupada was in Paris in 1974. Шрила Прабхупада был в Париже в 1974 году. On his morning walk. И мы шли с ним на утренней прогулке. And there's a statue of Napoleon. И мы проходили мимо статуи Наполеона. So something was written underneath. И внизу была подпись. Prabhupada sent one of the devotees, what does it say? И Шрила Прабхупада спросил одного из преданных, что там написано? So underneath it says, "France is Napoleon. Napoleon is France." И на этой надписи эта надпись гласила: Франция значит Наполеон, а Наполеон значит Франция. So Prabhupada immediately observed. So here is France. Where is Napoleon? Шрила Прабхупада немедленно прокомментировал: ну вот Франция, где Наполеон? So Napoleon, they estimated, he fought 62 wars in 20 years. Наполеон, он был причиной 62 войн за за 20 лет. He conquered the whole of Europe. И он завоевал практически всю Европу. He went all the way to the Kremlin. И он пришел вплоть до самого Кремля. Actually, he captured the Kremlin also. Он на самом деле даже завоевал Кремль. And they estimated about 2 million young men died so that he could expand his empire. И приблизительно 2 миллиона молодых людей погибло лишь для того, чтобы он смог расширить свою империю. Yeah, but at the end of his 20 years, finally, he was defeated. Но в конце этих 20 лет он был побежден. So first they banished him. И сначала они просто
отправили его в ссылку. Корсика. На Корсику, на остров Корсика. So then he got bored. И там он заскучал. So he escaped. И он убежал оттуда, сбежал. And he landed on the shores of France. И он приземлился, ну, он, на побережье Франции. And his reputation was so fearsome. И его репутация была настолько ужасной, that as he walked from the coast towards Paris, что когда он шел с побережья по направлению к Парижу, then the word went out, oh, Bonaparte is back. И повсюду разносились слухи, о, Бонапарт вернулся. So the authorities in Paris, they sent an army of 20,000 men to stop him. И правительство в Париже выслало армию в 20 тысяч человек, чтобы остановить его. So they met on the road. И они встретились по дороге. And most of the men were in the army that used to fight for Napoleon. И большинство людей, которые были в этой армии, они были людьми, которые когда-то сражались за него. And they regarded him as a hero. И они относились к нему как к герою. Because whenever they were fighting, he was there in the front on his horse with his saber. Потому что когда бы они ни сражались, он всегда был в гуще сражения, впереди всех. So when this 20,000 men met him on the road, they stopped. И когда все эти 20 тысяч человек встретили его на дороге, они остановились. Napoleon just had a few hundred men with him at that point. И к этому моменту у Наполеона было всего лишь, ну, его поддерживало всего лишь несколько сот человек. So he told his men, "You stay there." И он сказал этим людям: вы оставайтесь здесь. And alone he went to meet this army. И в одиночку он отправился, чтобы встретиться с этой всей армией. Then he stood there very proudly. И он стал там очень гордый. He opened up his tunic. И он открыл свою тунику. I am Napoleon. И он сказал: я Наполеон. Now join me or kill me. Сейчас присоединяйтесь ко мне или убейте меня. So the whole army immediately joined him. И немедленно вся эта армия присоединилась к нему. Then he went on and he captured Paris. И он отправился и завоевал Париж. Yeah. So this way he's thinking he's a great hero. Таким образом, он считал, что он великий герой. At one point when he declared himself to be the emperor of Europe. И в какой-то момент он провозгласил себя императором Европы. He'd already conquered Spain and Italy and France and Belgium and all these places. Он уже завоевал Италию, Испанию, Францию и Балатон. But of course, he's not Krishna. He couldn't be in every place at once. Но безусловно, он же не Кришна. Он не имел возможности находиться во всех этих местах одновременно. So when he conquered some country, he would put his own relative in charge, King Leopold or this that. И как только он завоевал какую-то страну, он ставил во главе кого-то из своих родственников. But then he was thinking, they're kings, I must be more than a king, so I'm going to declare myself to be the emperor. И потом он стал думать, что, ну как это так, они цари, и я царь, нужно провозгласить себя императором. So he was told, no, actually, if you make yourself the emperor, nobody will accept it. Но ему сказали, что нет, если ты провозгласишь себя императором, никто не примет этого. Unless the pope puts the crown on your head, nobody will accept your emperorship. До тех пор, пока папа римский не возложит корону на твою голову, никто не примет твое верховенство. So there was some system there where you had to get sanction from the pope if you wanted to occupy the throne. В то время до тех пор существовала система, что если кто-то хотел провозглашать себя правителем каким-то, то он должен был
получить санкцию от Папы Римского. So Napoleon, all right. He ordered the Pope. Now you come from Italy to France, you put the crown on my head. И Наполеон сказал: "Ну хорошо", и он приказал папе, чтобы тот приехал из Италии во Францию и поместил корону на его голову. So the Pope, okay. Your humble servant. И папа сказал: "Хорошо", смиренно склонил голову и сказал: "Я твой смиренный слуга". He was too afraid to say no. Он слишком боялся сказать нет. So the Pope came, they had a big ceremony. Итак, приехал папа римский, и он они провели огромную церемонию. Then it came to the point where the crown had to be put on Napoleon's head by the Pope. И затем подошел тот момент, когда папа римский должен был поместить корону на голову Наполеона. So as the Pope approached him with the crown. И в тот самый момент, когда папа римский приближался к Наполеону с короной, Napoleon started to think, who is this guy? Наполеон начал думать: да кто этот человек вообще? I'm much more powerful than he is. Я намного более могущественный, чем он. Why should I bow before him and let him put the crown on my head? Чего это я должен склонять голову перед ним, чтобы он возлагал корону на мою голову? So he took the crown forcibly from the Pope. И он вырвал корону насильно из рук Папы Римского. Put it on his own head. И положил, и поместил себе на голову. Bah, now I'm the emperor. Вот я император теперь. So that's the kind of character. Вот такой характер. But what happened? Но что случилось? After 20 years, after he came back in from exile into Paris, then all the other countries by this time they gathered up their armies, the British army and so many others. And they attacked him, and this time they defeated him. Но через 20 лет после того, как он вернулся с изгнания с острова Корсика, все эти остальные страны, они как бы стали союзниками, они подключили также британскую армию, и все вместе они в конечном итоге победили его. Then he was put on trial. И тогда его поместили под суд. Banished him to a tiny little island in the middle of the South Pacific, Elba. И на этот раз его Saint Helena. Его поместили на маленький небольшой островок Сан-Хелена в Тихом океане. He was living in a small wooden hut, maybe just a quarter of the size of this room. И он жил в маленьком, в маленькой соломенной хижине, может быть, четверть этой комнаты. To keep himself busy, he was doing some gardening. И для того, чтобы как-то хоть как-то занять себя, он занимался просто каким-то садом, копался в саду. British had some garrison there to make sure that he didn't leave. И британцы там оставили каких-то охранников, чтобы увериться в том, что он не убежит оттуда. So then after 6 years living very miserably, he died. И просто после 6 лет пребывания там в муках он умер. They say he had stomach cancer. Говорят, что у него был развился рак желудка. So it's finished. Таким образом, с ним было покончено. 20 years of pretending to be a big man, number one in Europe, big emperor, then he's reduced to nothing. Итак, после 20 лет того, что он притворялся, якобы он является самым великим человеком в Европе, он превратился просто в ничто. And then who knows, after his death, what his fate will be. И кто знает, какова его судьба после его смерти? He was prepared to do any abominable thing to maintain his power and his position, but inevitably he lost it. And then what the karma will be for all those hundreds of thousands or millions of people that died in his name, that we'll see. Что если этот человек, он был готов пойти на все, что угодно, лишь бы поддержать свой статус, свое положение. So history is littered
with so many stories of so-called big important people, emperors, dictators. И после того, как он причинил столько насилия всем остальным, можно только догадаться, какая его будет судьба. История наполнена такими примерами людей, которые пытались контролировать других и причинять им боль. For the few years of illusion, oh, I'm number one. Просто лишь для того, чтобы поддержать несколько лет такой иллюзии, что я являюсь человеком номер один. Then in their next lives they have to be punished very heavily. Затем в следующей жизни они будут очень тяжело наказаны за это. So this mastership competition that Prabhupada refers to. И вот это и есть это соревнование за власть, которое на которое ссылается Шрила Прабхупада. This is going on lifetime after lifetime. Это происходит жизнь за жизнью. But what is the gain? Но в чем выгода? То есть какова? Nobody can conquer time. Что человек может получить за все это? Никто не может победить время. In due course of time, everything will be taken away. С течением времени человек лишается всего. Therefore, Prabhupada stressed, it's better to learn how to serve the actual proprietor, the actual controller, and the actual enjoyer. Поэтому Шрила Прабхупада говорит, что гораздо лучше научиться служить истинному контролеру, истинному владельцу всего, истинному наслаждающемуся. That is Krishna's natural position. И это естественное положение Кришны. Bhaktaram jagna tapasam sabaloka maheshwaram. Krishna is the actual enjoyer, nobody else. Bhaktaram jagna tapasam. Кришна является единственным настоящим наслаждающимся. The whole material world is a manifestation of Krishna's energy, not ours. Весь материальный мир является проявлением энергии Кришны, а не нашей энергии. He can create it, he can destroy it within a second. И он может создавать и разрушать просто в одно мгновение. So we come along and we plant a flag. Oh, now the moon is ours. Но мы America. Тут появляемся и водружаем флаг на Луне и говорим: все, теперь это наше. Американцы так пытались. Big illusion, that's all. Это просто большая иллюзия. Cheaters, fakers. Это все обманщики, лжецы. Cheaters and fakers, posers. Это все люди, которые позируют просто. For a speck in time, oh, I become a big man. Просто на одно мгновение, ради одного мгновения, когда они могут провозгласить, что вот я человек. И они готовы сделать все, что угодно, чтобы обрести это могущество. You look at the history of Europe. Посмотрите на историю Европы. One war after another, after another, after another. That's all. Это лишь одна война за другой, которые происходили постоянно. And you see the leading elite, they're prepared to kill their own children if they have to in order to get power. И мы можем видеть, что эти люди были готовы убить своих собственных детей лишь для того, чтобы получить, обрести эту силу и могущество. So much intrigue going on between the so-called royal families. Столько разных ужасных интриг, которые происходили между членами одной царской семьи. Yeah. So this is not life. Это не жизнь. Yeah, we should learn properly what our actual situation is. И мы должны извлечь из этого должный урок, в чем заключается наше истинное положение. We should not live a life of pretense. Мы не должны жить жизнью притворщиков. Yeah, this is called false ego. Это называется ложное эго. A false sense of who I am. Это ложное ощущение того, или понимание того, кто я есть. Rather, Prabhupada said we should learn properly how to serve the actual owner and controller and enjoyer. That's Krishna.
Но Шрила Прабхупада говорит, нет, мы должны научиться служить настоящему, наслаждающемуся и настоящему контролеру и владельцу всего, это Кришна. And as soon as we do that, Krishna immediately accepts us. И как только мы делаем это, Кришна немедленно принимает нас. Relieves us of this illusion of material existence. И Он освобождает нас от иллюзии этого материального существования. And gives us full shelter under His protection. И Он дает нам полное прибежище, полное свое прибежище и защиту. Krishna is competent to do that. Кришна совершенно полностью обладает полной компетенцией, чтобы сделать это. Because everything is naturally part of Himself. Потому что все естественным образом является частью Его самого. An unnatural life will never bring success. Неестественная жизнь, она никогда не приводит человека к успеху. Yeah. Krishna can bear the burden of millions of worlds like this tiny little earth planet that we live on. Кришна способен выдержать бремя тысяч и тысяч планет подобных нашей. But you see, very often another example nowadays it's become a big thing to be famous. Но мы видим, есть много примеров сейчас, например, люди стремятся к славе, к тому, чтобы стать знаменитыми. People think that if I become famous, oh, then my life is bliss. Люди думают, что если я добьюсь славы, то тогда моя жизнь превратится в сплошное блаженство. People will worship me and bow down before me, provide me with all facility. Люди будут склоняться передо мной, они будут обеспечивать меня всеми возможностями. But actually that fame, the demands that come with being famous, that breaks a person because they're not naturally the owner and controller and enjoyer of anything. Но на самом деле те требования, которые приходят вместе с этой славой, вместе с этой знаменитостью, они же, это же бремя, оно ломает этого человека, потому что это неестественно для него. It becomes a burden to be famous. Быть знаменитостью становится, превращается в большое бремя для человека. And have so many millions of people looking at you and projecting their desires onto you. И огромное количество людей начинает смотреть на вас, и они проецируют свои собственные желания на вас. Oh, if I could just be like Michael Jackson. Они начинают думать, о, если бы я смог быть таким, как Майкл Джексон. Yeah, he's dancing and singing so nicely. Он танцует и поет так прекрасно. And he has so much money. И у него так много денег. And he has so much influence. И у него такое влияние. And everybody knows him. И все знают его. And he's going crazy. И он сходит с ума. The burden of fame is crushing him. Само это бремя этой славы ломает его, просто уничтожает этого человека. Can't sleep at night. Он не может спать по ночам. Has to take so many drugs just to knock himself out for a few hours and forget that he's Michael Jackson. И он должен принимать огромное количество лекарств, таблеток, просто лишь для того, чтобы выбить себя из своего осознания того, что он, и забыть о том, что он является Майклом Джексоном. And finally, he's crushed under the weight of other people's expectations. И таким образом, в конце концов, он просто уничтожен под весом ожиданий своих же последователей, поклонников. That's because being famous, being or pretending to be the owner of so much wealth and power, it's not natural to an ordinary living being. Потому что притворяться, изображать из себя такого великого человека, который имеет столько силы и славы, совершенно неестественно для обычного живого существа. Only Krishna is truly Bhagavan. Только лишь Кришна является на самом деле Бхагаваном. The owner of all opulences. И он является владельцем всех достояний и богатств. Because he owns everything, everything is part of himself. He is therefore the controller of everything. Поскольку он на самом деле
владеет всем, поскольку все принадлежит ему, является частью его самого. Поэтому он способен управлять и контролировать все. Because he has actual control and ownership, therefore he enjoys. Поскольку у него есть эта естественная способность контролировать и владеть всем, поэтому он наслаждается всем. And the nice thing is, и самое замечательное то, that he's not mean. Что он это не я. He's not jealous. He's not jealous. Not before. Mean. M-E-A-N means keeping everything for himself. Он никогда не присваивает себе все, и он никому не завидует, он щедрый. Suridam Sabhabhutanam is the best friend of every living being. Он лучший друг каждого. So he has no limit to what he'll share with his devotees. Он готов поделиться всем, что у него есть со своими преданными. He has an unlimited supply. У него его ресурсы не ограничены. And he is unlimitedly our well-wisher. И он также является безгранично, он не ограничен в своем благожелательном отношении к нему. Кришна настолько замечательный. Even if you come in the form of his mother, и даже если вы придете в форме его матери, but you have the intention to kill him, но у вас будет намерение убить его, Путана, как Путана. She smeared some poison on her breast. Путана, она намазала свою грудь ядом смертельным. Let me kill this baby Krishna. И она думала, дай-ка я убью этого ребенка Кришну. Infanticide. И infanticide, killing of children. То есть она была просто как это убийцей младенцев. But Krishna is thinking, no, I sucked her breast. She's actually my mother. Но Кришна подумал, что нет, я попил из ее груди, поэтому она моя мать. So first of all, he liberates her from that abominable witch's body. И поэтому вначале он освободил ее от этого отвратительного тела ведьмы. So then he says, now yes, come on, you can be my eternal mother. И затем он говорит, что сейчас давай, ты станешь моей вечной матерью. Yeah. So that generosity is natural to the Supreme Lord. Итак, вот эта щедрость и великодушие, оно естественно для Верховного Господа. And all we have to do is to agree to accept him as number one. И все, что мы должны сделать, это просто принять его как номер один. Just accept Krishna as the Supreme Lord. We're his parts and parcels. We are his servants. We are not masters. We are servants. Мы просто должны принять его и стать, поскольку мы являемся его неотъемлемыми частицами, мы его слуги. So then life becomes very simple and blissful. И тогда наша жизнь станет очень простой и блаженной. We don't have to pretend to be something that we're not. Мы не должны притворяться быть кем-то, чем мы не являемся. That which is real is continuous endurance. То, что является истинным, оно всегда продолжается очень длительное время. And that which is false has no endurance. Но то, что ложно, оно не может продолжаться долго. So this whole material construct, this material world is false. И весь этот материальный мир и весь этот спектакль, он ложен. It does not endure. Он никогда он не сможет длиться долго. This body, the extensions of this body, family, friends, relatives, community, nation, these are all false constructs. Это тело и все его экспансии, родственники, друзья и так далее, все это
ложно. None of it will endure. Ничто из этого не сможет продолжаться долго. So why are we wasting our time for something which is not durable? Почему мы тогда тратим свое время на что-то, что не вечно? We should seek out that situation, seek out that position of true happiness, which never diminishes and can never be lost. Мы должны, напротив, стремиться к положению, и, которое приносит истинное счастье, вечное счастье, и которое никогда, у которого нет угрозы, где нет угрозы потерять его. And it exists. Но такое положение существует. The information is there, Bhagavad Gita beginning. И информация об этом находится прямо в начале Бхагавад-гиты. Shrimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. This is all to bring us back to our natural state as eternal servants of the Supreme Lord. Shrimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita. Вся эта информация предназначена для того, чтобы привести нас к этому изначальному, естественному положению. As soon as we try a little something for the pleasure of Krishna, he rewards us unlimitedly. Как только мы просто пытаемся сделать что-то для удовлетворения Кришны, его ответ превосходит все наши какие-то попытки. How much is that worth to be freed from birth, old age, disease and death? И на самом деле мы не можем даже себе представить цену того, чтобы освободиться от навсегда от рождения, смерти и болезни. It's worth any empire, any amount of money, any amount of fame. Это стоит любых количеств денег, славы и какое-то положение в этом мире. All we have to do is be a little humble. Все, что нам нужно, все, что нам необходимо, это просто иметь немного смирения. Instead of taking the crown and putting it on my own head. Вместо того, чтобы вырывать корону у кого-то из рук и помещать себе на голову. We should take the crown, whatever wealth we have, and put it on the head of Gaunatai. Мы должны взять эту корону и все, что у нас есть, и просто поместить это на голову Гор Нитай. Нитай Падакамала, Коти Чандра, Сушитала. The lotus feet of Lord Nityananda are just like millions of moons. Лотосные стопы Господа Нитянанды, они источают прохладу миллионов лун. You go out when you see the full moon, it's so pleasing, cooling. Когда вы выходите и вы видите полную луну, она настолько прекрасна, и она так охлаждает. So Nityananda's feet, Koti Chandra Sushitala, Koti Chandra, not one moon, but millions of moons. И также стопы Господа Нитянанды, Коти Чандра Сушитала, они подобны не одной луне, а миллионам лун. And Narottam Das sings that don't think that the lotus feet of Nityananda Prabhu are a material construct or an illusion. И Narottam Das Thakur поет, что не думайте, что лотосные стопы Господа Нитянанды это нечто материальное и что они иллюзорны. The lotus feet of Lord Nityananda are real. Лотосные стопы Господа Нитянанды это истина. Everything else we see is false. Все остальное, что мы видим, ложно. But don't think that Lord Nityananda's lotus feet are false. Но не думайте, что лотосные стопы Господа Нитянанды ложны. This is the reality. Это истина. Okay, so we'll finish at this point. Хорошо, мы закончим здесь. Does anybody have any questions or comments? Есть у кого-то какие-то вопросы или комментарии? Nothing. No comments. No. All right, one question. Когда возможно
On the level of intelligence, we can understand that this material world is a forest of so-called enjoyment. But when this understanding will become our realization? When we get serious. Когда мы станем серьезны? Generally speaking, we are okay. You hear the philosophy; it sounds nice. Обычно вопрос заключался в том, что на уровне разума мы понимаем. I'm repeating the question because yes. На уровне разума мы понимаем, что да, материальный мир – это лес так называемых наслаждений, но когда это превратится в наше осознание? И ответ, что когда мы станем серьезны. Когда, потому что в общем мы думаем, о, философия, хорошая философия, звучит неплохо. Но that's, это просто философия. That's called gyan. И это называется гьяна. Knowledge. Знание. But vigyan is realization. Но вигьяна означает осознание. So initially we hear, oh, it sounds good, but we have no experience. Изначально звучит хорошо, что да, мы души. So by practice, gradually. You learn practically that you're not this body, you're a servant of Krishna. Но занимаясь этой практикой, мы начинаем постепенно обретать практический опыт того, что мы не являемся этим телом. Lord Brahma at the end of the Brahma Samhita, he says that progress is made by slow degree. Господь Брама, он говорит в конце Бхагавад-гиты, что прогресс этот происходит вследствие каких-то маленьких шагов. We have to pass what Prabhupada called the severe test of examination. И мы должны пройти через то, что Шрила Прабхупада называет суровым тестом или суровым экзаменом. That severe test of examination means everything that you think you have will be taken away. И этот суровый экзамен, он заключается в том, что в какой-то момент времени все, что мы считаем своим, будет отобрано у нас. But if you follow the spiritual master's instructions, no matter what the situation or circumstance that arises, if you stick with his instructions and execute that to the best of your ability, what you're left with is Krishna. Но если человек очень строго следует наставлениям своего духовного учителя, он придерживается этих наставлений, то тогда в конечном итоге все, что у вас останется, это будет Кришна. So the proof, they say in English, the proof of the pudding is in the eating. И в Англии говорят, что как бы доказательство хорошего качества пудинга в том, что вы едите его. You can describe, oh, I've made this nice cake, it's got icing on it, and you know, cherries and strawberries and mango and whatever. Вы можете долго описывать славу какого-то пудинга и говорить, что вот у него там он украшен такими замечательными вишенками, манго и так далее, клубничками. But when you eat it, да, this is nice. Но когда вы будете начнете его есть, вот тогда вы скажете, да, хорошо. So the good thing about Krishna consciousness, Prabhupada said, it's nice at the beginning. It's nice in the middle, and it's nice at the end. Хорошая вещь в сознании Кришны это то, что, как Шрила Прабхупада говорит, оно хорошо как в начале, так в середине и так и в конце. We get troubled by our bodies and our minds, material bodies, material minds. Проблемы и трудности приходят нам от наших материального ума и материального тела. But if you chant Hare Krishna, practice regularly,
that carries you above the physical, above the mental, above the intellectual platform to the platform of experience. Но когда вы продолжаете эту практику повторения Святого имени Хари Кришна, то это возводит вас на уровень, который превосходит все эти материальный уровень ума, тела, разума и так далее. On the sadhana bhakti platform, where we practice according to rule and regulation, sometimes it appears that things may sometimes become a little shaky. Когда человек находится на уровне садхана бхакти, то иногда может казаться, что все эти вещи они нестабильны как-то. But we can counteract that. Но мы можем преодолеть это ощущение. Sadhu sangha. При помощи садху санги. Association with like-minded devotees. Это общение с преданными, имеющими сходное умонастроение. When we have doubts or confusion or weakness, we can get that. We can overcome those things just by being in the association of devotees. Когда у нас есть какие-то сомнения или что-то смущает нас, мы можем преодолеть все это благодаря общению с преданными. Keep serving, keep chanting. Просто продолжайте служить, продолжайте воспевать. Prabhupada gives the example of just like when you're on the airplane. Шрила Прабхупада приводит пример того, как человек находится в самолете. So you're sitting and waiting. Он сидит и ждет. For the takeoff. Когда самолет взлетит. So you read a magazine or a book or listen to some music or whatever. Вы сидите, вы читаете газету, слушаете музыку или что-то такое. And then after some time you look out the window. И затем через какое-то время вы просто бросаете взгляд в окно. And you're already 20,000 feet. И вы уже на высоте 10,000 метров. So you didn't notice because you were occupied with something. И вы даже не заметили этого, потому что вы были заняты чем-то другим. But you're already up flying. Но вы уже летите очень высоко. So Krishna consciousness is like that. И сознание Кришны, оно подобно этому. You work regularly, you do your prescribed duties, chant your rounds, come to the arati, do some service. Your realization, the purification of your consciousness is automatically going on. Not automatic, but you don't notice it, but it's going on. Вы просто регулярно продолжаете читать, заниматься каким-то служением, повторять Святое имя. Вы делаете эти обязанности, но одновременно с этим незаметно для вас вы очищаетесь и вы продвигаетесь. Dariat. You have to be enthusiastic, but very patient. Уцан нисья дариат. Вы должны быть исполнены энтузиазма, но одновременно с этим вы должны быть полны терпения. You're not going to wake up tomorrow morning, oh, now I'm a self-realized soul. Не произойдет так, что вы вот вдруг завтра утром проснетесь и сразу поймете, что вот я осознавшая себя душа. You have to be patient, but you have to have that faith that if I execute my devotional service according to the directions of Guru and Krishna, I will be successful. Вы должны быть терпеливы, и у вас должна быть вера в истинность слов своего духовного учителя о том, что если я буду продолжать совершать это служение, следовать этим принципам, то я в конце концов достигну этого уровня, осознавшей себя души. How many births have we already had? Сколько рождений мы уже провели здесь? Yeah, we can't count. Мы даже не можем пересчитать их. So if one lifetime we dedicate our energy and time to serving Krishna, what's the loss? Поэтому, если мы всего лишь одну жизнь посвятим тому, чтобы отдать свою энергию и все, что у нас есть, Кришне, в чем потеря? The result will be beyond our wildest dreams. Но результат
будет превышать даже самые невероятные наши сны. I was just listening to a class that Prabhupada was giving yesterday in London. Я слушал лекцию, которую Шрила Прабхупада, то есть я вчера слушал лекцию, которую Шрила Прабхупада давал в Лондоне. So he was assuring the devotees, he said, anybody who is engaged in this Krishna consciousness movement is already liberated. И он уверял в этой лекции, он говорил, что любой, кто занят в этом движении сознания Кришны, уже освобожденная душа. Yeah, don't have any doubt. И в этом вы можете не сомневаться. All you have to do is stay on the boat. Все, что вам нужно, это просто оставаться на корабле. Don't become crazy. Не сходите с ума. Jump off halfway across the ocean of material existence. Не спрыгивайте с этого корабля на полпути пересечения океана материального существования. A word that we used to use for somebody that would, when they left the movement. И было слово, которое мы использовали по отношению того, кто уходил из этого движения. Called blooping. Мы говорили, вот этот человек блупнул. So Prabhupada heard that phrase. Brahmananda was talking with another devotee, maybe Vishnu John Swami, and they were saying something about another devotee that had blooped. Шрила Прабхупада, он слышал, как Брамананда разговаривал с каким-то другим с вами, возможно, Мадхудвиши с вами, и они говорили о каком-то другом преданном, и они сказали, что этот преданный блупнул. So Prabhupada heard that word, he said, what is that bloop? И Шрила Прабхупада услышал это слово, и он спросил, что это за слово блуп? So the Brahmananda explained, well, you know, it's when a devotee leaves the ISKCON boat, he falls into the ocean of material existence, and the noise of the soul falling into the material ocean is bloop. И Брамананда объяснил, что просто когда какой-то преданный, он плывет на этом корабле сознания Кришны, в какой-то момент времени он выпрыгивает с этого корабля, и вот этот шум, когда душа она снова падает в океан материального существования, этот звук, он напоминает вот это слово «блуп». It's like when you throw a stone into a pond. Bloop. Как вы кидаете камень в озеро, и такой же звук «блуп». So don't bloop. Поэтому, пожалуйста, не блупайте. Stay on the boat. We have so much nice association, so much facility Krishna has given. Оставайтесь на этом корабле. У вас есть здесь такое замечательное общение, столько возможностей. And you'll see, gradually, gradually everything becomes clear. И вы увидите, что со временем постепенно все станет очень ясным. Anatta Nivritti. When the stage comes when all the unwanted things in the heart are cleared away, then your faith becomes very firm. Nishta. Придет время, когда постепенно все эти анартхи в вашем сердце они уйдут, и тогда вы обретете очень твердую, ясную веру. Yeah. Then progressively, one step after another, you get attachment, then you get bhava, then you get prem. И затем, прогрессируя дальше, шаг за шагом, вы обретете привязанность, потом бхаву, потом прему. Time is a funny thing. Время очень смешная вещь. From our perspective, because we identify with these bodies, one lifetime or a long time. С нашей точки зрения, с нашей перспективы, когда мы имеем это материальное тело, мы думаем, что о, одна жизнь это так долго. But from Krishna's perspective, one short duration of ordinary human material body, it's nothing. One second or less. Но с точки зрения Кришны, вот эта продолжительность существования в одном материальном теле, она просто ничтожна, она секунда или намного меньше. And when you realize who Krishna really is, и когда мы поймем, кто Кришна на самом деле,
then you realize there is no time. Тогда вы поймете, что на самом деле это просто мгновение, нет времени. There's only Krishna. Времени не существует, есть только Кришна. Yeah. Krishna says that, Kalosmi, I am time. Кришна говорит, Kalosmi, я есть время. So we want to move out from the dictates of time and move into the loving embrace of Krishna as his servant. Мы хотим уйти из под влияния времени и попасть в объятия Кришны, который управляет всем временем. Either way, we're always under some superior control. Так или иначе, мы всегда пребываем под контролем кого-то свыше. Napoleon, Hitler, Putin, whoever it may be, they all think that I'm free to do whatever I like. Наполеон, Гитлер, Путин, все они думают, что они свободны делать все, что они хотят. But they're not. They're all under the tight grip of time. Но это не так. Все они находятся под в руках очень цепкой хватки времени. So in I don't know here, but they have the guy with the sickle, with the hood, called what's the name? The Grim Reaper. They refer to death as the Grim Reaper. Yeah, it's some guy with a hood and a skeleton face and a big scythe coming to cut everybody down. Знаете, есть такое как бы олицетворение смерти, всегда рисуют в черном балахоне с лицом скелета и с серпом в руках, который готов подрубить каждого. So there's no escape. От него не спрячешься. From the Grim Reaper. Его называют Grim Reaper. Unless you take shelter in Krishna. До тех пор, пока вы не примете прибежище у Кришны. Yeah. So you can either choose to be embraced by the Grim Reaper, or you can be embraced by Krishna. Поэтому вы можете, у вас есть выбор, принять объятия этого Grim Reaper или принять объятия Кришны. And that's the crux of the whole philosophy. И это на самом деле суть всей философии. What we choose. Каков наш выбор? Krishna will give. Вот что бы мы ни выбрали, Кришна даст нам. You want to stay in the nonsense material world, pretending to be something that you're not? Okay, go ahead. Если вы хотите оставаться в этом ерундовом материальном мире и притворяться кем-то, кем вы не являетесь, он скажет, ну хорошо, попытайся. If you want to enjoy your life free from birth, death, disease and old age, come on. Но если ты хочешь наслаждаться жизнью свободной от рождения, смерти, старости и болезней, тогда он скажет, хорошо, иди, будь со мной. Сейчас ты сделай свой выбор, что ты хочешь делать. Spiritual master Krishna can give all facility for getting out of this material world. Духовный учитель Кришна, они могут предоставить нам все возможности для того, чтобы мы смогли выбраться из этого материального мира. But if we want to stay here, that's our choice. Но если мы хотим оставаться здесь, то тогда что поделать? Это наш выбор. People think there's no choice. Люди думают, что у них нет выбора. Oh, well, it's inevitable we have to die, disease, old age, these things. Что как же, все это же невозможно избежать. Мы будем вынуждены постареть, умереть, заболеть, умереть. No. И что нет решения никакого. Not true. Но это неправда. You can get out. Вы можете выбраться, yeah, из этого всего. Since time immemorial, these instructions have been passed down from one disciple line to another. To tell people you don't have to stay in the material world, you can go back home, back to Godhead. С незапамятных времен эти наставления звучат, и люди могут осознавать то, что они могут выбраться из этого материального мира, не оставаться здесь. But that's our choice. Но это наш выбор. Yeah. If anything,
If we suffer, it's due to our own activity, not anybody else. Если мы страдаем, то все это происходит лишь вследствие нашей собственной деятельности, не это не вина кого-то другого. And if we want to enjoy, Krishna's making the offer, come and sing and dance with me in Goloka Vrindavan. Но если мы делаем этот выбор, то тогда Кришна, он говорит: добро пожаловать, танцуй вместе со мной, пой вместе со мной в духовном мире на Голоке Вриндаване. And don't think that it's an illusion. И не думайте, что это иллюзия. It's the only thing that's real. Это единственное, что является реальностью. Okay. Any other questions? Есть какие-то другие еще последний yes. вопрос? I was talking to one devotee, and he told me that when you're listening to all these heavy verses in this chapter of describing the material world as a forest of material enjoyment, it's kind of depressing. what to do about that? Why is it depressing? Почему? Доводит депрессию. He said that when you come to Krishna consciousness, you see that here such high standards, and you cannot follow them, you cannot be up to that standard, and it's kind of depressing. And then you hear also these things. There's an old saying, the truth hurts. Есть старая поговорка, истина бывает больной. And there's a verse by Rupa Goswami. Есть стих Рупы Госвами. If you at all value society, friendship, and love. Он говорит в этом стихе, что если ты до сих пор ценишь общество, дружбу и любовь, then don't go to the banks of the Yamuna. Тогда не иди на берег Ямуны. And see that young boy there with his bending form and his flute. И не смотри на этого юношу, который играет на флейте и чье тело изогнуто в трех местах. Because he'll steal everything from you. Потому что он украдет у тебя все. Yeah. So it's not depressing. It's very relieving to hear that yes, what I always suspected, that this material world is a rubbish place, place of suffering and misery. It's right there. Somebody's telling me the truth. Поэтому это не на самом деле это наоборот приносит освобождение, облегчение, потому что мы все подозреваем, что этот мир – это отвратительное место, но наконец-то мы читаем об этом, и кто-то говорит нам истину. Yeah. All the other fools and rascals saying, no, go out, get more money, and then you'll enjoy. Все эти глупцы и негодяи, они говорят: нет, иди, прилагай усилия, заработай больше денег и наслаждайся. Get this position or that position, then you'll be powerful, then you'll enjoy. Займи вот это положение или добейся вот этого, и ты будешь обретешь могущество и будешь наслаждаться. Yeah. Take anything that you can get your hands on. Возьми все, что попадает тебе под руку. Афганистан, Ирак, Сирия, wherever. Афганистан, Ирак, Сирия, все, что попадет тебе под руку. When you have those things, then you'll enjoy. Как только у тебя будет это в руках, тогда ты начнешь наслаждаться. Yeah, all nonsense. Все это ерунда. This is a big illusion.
Это большая иллюзия. But the whole material world is working on that illusion. Но весь материальный мир, он работает под влиянием этой иллюзии. So Krishna says, no, this is all false. I'm real. You're real as my eternal servant. Come this way. Кришна говорит, нет, все это ложное, но ты реален, я реален, и наши отношения реальны. Просто служи мне и приходи ко мне. The word sadhu, it means one who cuts. Слово саду означает, что это тот, кто рубит или режет. We're attached to so many material things, this body, this mind, the extensions of this body. Мы привязаны к стольким материальным вещам, к этому уму, телу, расширениям этого тела. You must cut those bonds of attachment. Но мы должны обрубить эти узы привязанностей. Yeah? If we want to become happy. Если мы хотим стать счастливым. So the sadhu, he cuts that bond of attachment. This is how. И саду это тот, кто рубит эти узы привязанностей. My dear sir, yes, you're a big man. You're very intelligent, very powerful. Мой дорогой господин, ты, да, ты очень велик, очень могуществен, очень знаменит. Now just forget all that. Но сейчас просто забудь об этом всем. Surrender to the lotus feet of Lord Chaitanya. И просто предайся лотосным стопам Господа Чайтаньи. Then you'll become happy. Тогда ты станешь счастливым. Yeah. So stick with it. Поэтому просто придерживайтесь этого. Sadhu Sangha, same thing. When you're in the association of devotees, automatically there's a different atmosphere. Sadhu Sangha, когда вы находитесь в атмосфере общения с преданными, это совершенно другое. If you associate with people who think that they are the body, если вы общаетесь с людьми, которые считают, что они являются этим телом, and whose minds are fully attached to the material manifestations. И вы общаетесь с людьми, чьи умы полностью привязаны ко всем этим материальным проявлениям. Then just by being in their association, то просто находясь в их обществе, you'll start to think the same way. Вы начинаете думать точно так же. They'll relate to you as if you are your body. Потому что они будут относиться к вам, как будто вы являетесь этим телом. They'll relate to you as if they are their body. И они будут относиться к вам так, как будто бы вы являетесь. Таким образом, ваше духовное сознание, оно будет идти на компромиссы. But if you stay with the devotees, но если вы будете оставаться с преданными, they'll relate to you as a spirit soul. То они будут относиться к вам как к душе. My dear, what's your name? Мой дорогой Враджа Дживана. What's his name? Враджа Дживана. Враджа Дживана. Враджа Дживана Дас. Not Враджа Дживана, but Враджа Дживана Дас. Не Враджа Дживана, а Враджа Дживана Дас. My dear Враджа Дживана Дас, get up for Mangalarati. Мой дорогой Враджа Дас, вставай-ка на Мангаларати. Chant your rounds. Повторяй свои круги. Go to the Guru Puja, see the deity. Иди на Гуру Пуджу. Иди, чтобы получить даршан божеств. Cook for Krishna, distribute books for Krishna. Готовь для Кришны, распространяй книги для Кришны. Yeah? That's a real relationship. Это настоящие отношения. Yeah. The devotees are not thinking I am this body. They know I am the eternal servant of Krishna. Преданные знают, что я не являюсь этим материальным телом. Я являюсь вечным слугой Кришны. And when our minds are thick and foggy, когда только наш ум, он немножко так приболевает, и мы немножко забываем, and we get confused, и мы просто приходим в заблуждение. Somebody will come along. Кто-то немедленно подойдет к нам. My dear Prabhu, please take up your devotional service. И он скажет нам: мой дорогой Прабху, пожалуйста, возьмись-ка за свое преданное служение. Yeah.
That's the advantage. И вот в этом преимущество общества. You associate with non-devotees, they'll convince you that you are this body and this world is real. Если вы будете общаться с материалистами, они будут убеждать вас, что вы являетесь этим телом и этот материальный мир реален. You associate with the devotees, they'll convince you that you're not this body and this world is not real. Но если вы будете общаться с преданными, то они убедят вас в том, что этот мир нереален и вы не являетесь этим телом. His reality. Господь реальность. The lotus feet of Lord Nityananda. Вот реальность, лотосные стопы Господа Нитянанды. Just stick with it, you'll gradually understand everything by Krishna's grace. Просто придерживайтесь этого, и тогда постепенно вы поймете, осознаете милость Кришны. Buddha Bhava Samanvita, Krishna's in your heart. If he sees you make a sincere endeavor, he will enlighten you from within. You don't have to make any extraneous endeavor, study this, become a Sanskritist or whatever. You just honestly do your service, Krishna is in your heart, he will reveal himself in due course. Кришна находится в вашем сердце, поэтому вам не нужно прилагать каких-то дополнительных усилий, чтобы стать санскритологом или еще что-то. Вам просто нужно исполнять свое преданное служение, и Кришна, находящийся в вашем сердце, он откроет себя и реальность этого мира. That's our whole process, is to connect with the Lord in the heart. Это в этом наш процесс, просто обрести, восстановить эту связь с Господом, который пребывает в нашем сердце. We follow his indication, not the nonsense ranting of some idiot like Stephen Hawking or these so-called big scholars and professors. Мы должны следовать его наставлениям, его поучениям, а не наставлениям или слушать каких-то, мы не должны слушать каких-то ученых, каких-то великих, обладающих большим именем. Prabhupada said that in his books Krishna is appearing on every page. Шрила Прабхупада говорит, что в этих книгах Кришна появляется на каждой странице. So if you're feeling a little lonely, a little bewildered, just pick up one of Prabhupada's books and read it from anywhere. Если вы в какой-то момент чувствуете себя немного одиноким, заброшенным, просто возьмите любую книгу Шрилы Прабхупады и откройте ее с любого места и начните читать. Yeah, immediately Prabhupada's words will lift you above the body, the mind and the intellect straight onto the spiritual platform. И немедленно слова Шрилы Прабхупады возвысят ваше сознание над уровнем тела, ума и всего этого материального мира. Anybody had that experience? У кого-то есть такой опыт? Yes. When you're a bit bewildered, you just open up and it just whatever, wherever you open the book, it just happens to directly be what you're thinking about or what you need to hear. Когда вы чувствуете себя немного смущенным, когда бы вы ни открыли книгу, вы вдруг начинаете читать, и вы видите, что Шрила Прабхупада обращается прямо непосредственно тому, к той проблеме, о которой вы думаете. If you can't read, then chant. Если вы не можете читать, тогда воспевайте. If you can't chant, hear other people chanting. Если вы не можете воспевать, тогда слушайте людей, как они поют. If you can't chant, eat prasadam. Если вы не можете воспевать, просто ешьте прасад. There's so many ways that we can connect with Krishna. Есть столько много разных способов, как мы можем воссоединиться с Кришной. And the result will always be the same. И результат будет всегда один и тот же. That we get purified from within. Что мы будем очищаться изнутри. And you'll develop that faith, it will increase more and more. И мы будем развивать эту веру, и она будет увеличиваться снова больше и больше. All right? Хорошо. Okay, it's getting late. Шрила Прабхупада ки джай. Симон Харишавари Прабху ки джай.